Так, ну, сейчас мы убьем сразу двух зайцев. Значит, мы... Тихо. Мы протестируем звук в этой камере. Суку C30. И мы распакуем посылку с Алиэкспресс. А, и третий заяц. Мы сделаем небольшой обзор на эту посылку. Так, давай. Значит, здесь должна быть мягкая игрушка. Так, значит, давай. Так. Бедная игрушка. Не скотчем, блин, я не виноват, серьезно. Если бы не скотч. О, смотри, не порви, не оторви ей голову. Или это одна голова и есть? Одна голова есть. Так, значит, это игрушка с Алиэкспресса. Значит, что здесь такого? Она того цвета пришла, все то? Здесь вот не надо открывать. Adventure Time. Так, ну такая интересная. Прикольная, смешная такая. Безликая, скажем так. Такая грустная. Не, ну смотри, такая. О, разочаровавшаяся в жизни. Такая голова. Со звездой, главное. Так. Ну, собственно, это все. Так, хорошо. Все. Спасибо всем за просмотр. Приятных всем покупок.